Сейчас мы покажем вам, как резать ветки деревьев с помощью фибергласового силового секатора с храповым механизмом «Красная звезда 4234». Чтобы начать резку, мы, конечно, возьмем веточку. Данная веточка имеет толщину примерно 2 см. И откроем секатор. Чтобы открыть секатор, мы легонечко сжимаем две рукоятки друг к другу. Оп! Секатор открыт. Теперь мы вставляем веточку в нож секатора и делаем движение храповым механизмом. Раз, два, три, четыре. Оп! Ветка разрезана. Прекрасный чистый срез. Точно так же эффективно мы можем срезать не только толстые, но и любой толщины другие ветки. Вот таким образом. Пожалуйста. Средней толщины, совсем маленькие. Таким образом получается, что у вас в руках универсальный секатор, который подойдет для резки как тонких, очень тонких, так и до очень толстых веток. Пожалуйста, пользуйтесь, приобретайте. Добрый час. Закрываем. Все.